Доручити, говіль загальних зборів, загальних ставити. Затверджувати загальні збори для акціонерів. Доручити, горіть правління, повторюється, забезпечити державну реєстрацію статуту. Статут змінюється, внесення відповідно до чинного законодавства зміни, які затверджені. Прошу голосувати про що нас внесення.

З усіх акціонерів голосує один. Не знаю, що їй пообіцяли. Мабуть, щось пообіцяли. Він у складі без ради до радио, Фонд державного майна України, юридична особа, акціонера товариства, біогрова, і рідний представник держави, юридичної особи, Фонду Державного майна України, акціонера товариства, ПРОНСІПЛАНУ Представник Держави і юридичної особи, Фонд Державного майна України, акціонера товариства. если Пенко Людмила Николаевна, господин Державин, юридичные особи, фонд Державного Война Украины, акционер Шаван, под Бешнюка, представника Державы, юридичные особи, фонд Державного Война Украины. Решение принято. человека нет полномочий. Вот. Пучу что это. Еще Руки Покажите в еще раз, или киньте за, Вы продавливаете женщин, да. которые да. нужны до торговли снопами овощей. Вы

за 24 миллиона 100 тысяч, против 3 тысячи голосов, утримал основы, что еще не принято. Восстание в мае 2016, порядка в дельтавке, обратно меня головой управления Товарищества, проект Санкт-Петербурга, Ашота, Ашотовичей, 10 за 24 миллиона 120 тысяч, я против, 30 тысяч, утримал основы. Решение принято! Решение принято! Фонда не надо, люди добрые! Уголовных преступников вызвала держава в особи фонда, значит, у нас все нечастые! Не участвует в очередном! Покажите этого бандита! Ишака! Ишака? А что это значит? Однак 16 проєктного. Проєкт рішення зміни до статуту, падає общаком затверджено нової віддації, рішення головні загальні збори, це не витрати, підписати статут, падає нової редакції, затвердження загальним збором, це не від

Говорить, що вони прокоються війни, говориться, що це ввечері видатного. Готовський рятується на це. Ніхто з нас не бачить цих документів, вони все роблять під себе. Покина комісія, коли голоси. Відповідно питання, це передачі, я рола ще не будуть. Завдання, державність, на голосування, назад говорить. Бо затверджено, ми кажемо. Оця минуло чи першого року. Я ваше запитання, що завдання держави, свого не скаляти ми. Бержіть. Потім виступить.

Как вам? И что? Цирк. Ну, да, цирк. Ну, что Что ну, мы можем сделать? Нам нужно написать сейчас коллективное обращение. Ну, пишем, а, а можете маленький комментарий дать? Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Саруханян занимается чистой чистым рейдерством, захватом предприятия, Предприятие полностью разрушено, uh -huh. все с данного металлолома, металлолом, станки, оборудование, все уничтожено. Предприятие было вполне работоспособным и в настоящий момент может выполнять определенные задачи, ориентированные на оборону нашей страны. Но в связи с, вот, с этими захватами, это все сводится к нулю. А представьтесь, пожалуйста. Латынов Владимир Сергеевич. работал здесь много лет. выполнял целую работу, задание Значит, Спасибо большое. Дорог, ну, дорогие друзья, товарищи, коллеги, значит, мы с вами присутствовали, я по-русски буду говорить, мы все здесь поработали, так сказать, на техническом русском языке. Значит, мы с вами присутствовали в предпарсе. То, о чем говорит, призывает президент борьба с коррупцией. Всё, это он там, говорит, а мы тут свое физическую делаем свое черное дело. Значит, еще раз подчеркиваю, что в власти в институте пришла золотая команда. Спасибо. Под... Э, за за под... за Под... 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 Сегодня они ликвидируют РСО и Барьер, то есть подразделение защиты информации, которым я руковожу. Так? Завтра уволили уже половина коллектива за то, что мы противодействуем их попыткам действовать неправильно, скажем так. Значит, э, теперь дальше. Значит, секундочку постоянно идет прессинг людей увольняют по статье значит моральный климат очень тяжелый и тихой сапой делает свое отказывается подписывать новые договора, препятствует выполнению тех которые заключены значит вот я возбудил дело в СБУ по статье 111 Зрадоподпишителя. Давай лучше порешим, что сейчас значит, что на... делаем. Значит, что делаем сейчас? Пишем коллективное обращение президенту, премьер-министру, очередное в СБУ, в, в МВД. Значит, вообще поражает воображение, цинизм этой команды. Захарук, у него, у него судимость есть, и он, он в руководителях предприятия. Он этого скрывал до поры до времени, но в СБУ признался. Почему в СБУ? Это всем известно. Нет, ну, всем известно, но э, фактически, Прайверо, фактически предприятием руководит вот этот человек. Фамилия стоит Руконяк, а все он налево и направо подписывает. Установленные акционеры, еще голосования. При этом, при при этом, при этом, смотрите реформы ты пакет акций. Тебя не хватает службы. Уберите руки. руки, руки. Ру, руки. Твой, Значит, теперь руки. смотрите. Налицо прямой чурпаны, коррупционный сговор. На вот этой команды голосула, с фондом Майна. Фамилии людей мы знаем. Идет 7 уголовных дел сейчас идет. И на очереди еще два. Мы этот процесс доведем до победного конца. Понимаете? Я тут проработал всю жизнь, так как большинство у вас сидящих. Мне стыдно, что делают с нашим предприятием. И люди, которые, которые глубоко начхать на это. Вон там рядом на Мехбуде уже идет стройка. Их цель забанкротить. Наивный Бараников надеется, что он устоит в этой свалке к осени или к зиме его тоже не будет, будет это все продано, они на этом заработают, вот совместно с фондом, естественно. Уже, чтобы вы правильно понимали, есть проект жилого городка на этой территории, ну пока только проект. Если мы сложим руки, то так это и будет, чтобы вы правильно понимали. Вот. Отсюда, если мы не будем противодействовать этому беспределу, то так оно и будет. Понимаете? Вот. Причем руководят люди Вот я в этом убедился Что Саруханян, который себя позиционирует То юрист-специалист, то юрист-правовед На самом деле юрист-могильщик Он закопал фотон Теперь его цель закопать это предприятие А Захарук закопал Да, И Захарук тоже обоих компетенция и квалификация Вы не соответствует требованиям для руководства таким предприятием, как наше. Вы понимаете, кто сейчас правит тут бал? И все это при коррупционном сговоре, при поддержке чиновников фонда Майна. Кальниченко, Никитин, Яковлев, Осташин и при Я закрыл глаза, ног. закрыл глаза на это дело кто товарищ Парфиненко. Который последние дни дохаживает головой, но, как говорится, время покажет. А теперь, смотрите, в феврале прошлого года, когда был Майдан, полыхал, эта команда продала здесь недвижимость, значит, два домика и ангар. Продала подставной симферопольской фирме Best Company. Значит, это компания, то есть Саруханян продал сам себе. Поставили ворота вот там, на Вернадского, современные. Вся охрана завидовала. Когда я начал разбираться, что ж такое, знаете, чем закончилось? Ходоковский, который сегодня Цербером стоит. фихи я не знаю, это не все, идите к Захаруку. Вызываю Захарука, а он говорит, вам что, Александр Петрович, нехер делать больше? Занимайтесь своей наукой и техникой, а сюда не лезьте. Это что, их властность, собственность, что ли, их собственность оформлена или что? Предприятие режимное первой категории секретности. На носу проверка СБУ. О, говорит, Александр Петрович, занимайтесь своими делами, не лезьте сюда. И, кстати, фонд Майна первый возбудил это дело и обязал меня разобраться, и наказать виновных не допустить перепродажи Этих домиков, так сказать А теперь дальше Значит, э, ворота поставили Все равно Обращайся к Саруханяну Это он принимал решение, вы чувствуете как? А открывается просто Очень просто Значит, управление аудита и контроля Сюда прислала комиссию Начали разбираться Значит, э, Ярое противодействие оказывали этой работе комиссии, ну, разумеется, мне, потому что с меня, как у руководителя, спрашивают, давай результат. Главбух Переплывкина и вот сидящий перед вами Захарук. Значит, э, э, договора купли-продажи были скрыты, Выдавалась час по чайной ложке то один документ, то нету, то пятое, десятое. А в конце концов, вот товарищ даже записку написал объяснительную, она скоро будет по всем телеканалам показана. А то, что на предприятии неадекватная ситуация, он находится на лекарняному из-за этого, а документы он забрал, потому что на предприятии борда. Вот вам простой пример. А кто его создал? Ответ, я думаю, очевиден. Поэтому, значит, у меня предложение. Я могу много рассказывать, потому что, значит, когда я занимался защитой информации, я был сосредоточен в одном направлении. Но когда я сел на вот тот вот, вот кабинет и началась разборка со всеми другими вопросами, у меня волосы дымом начали становиться. Начал потихоньку разбираться. Открыли криминальное проваджение вот на товарищей по факту хищения документов. Но оно, правда, идет. Он, понимаете, настолько товарищи обнаглели, и Захару в частности, что заявляет, мы одет а Слушает он, что я говорю, или нет? Убежал уже. Не Нету. Значит, Петр Михайлович, послушайте, что ваши ставленники говорят открыто в коллективу. О том, что они купят любое решение наглядовой рады и любое решение фонда, которое им надо. Мы сегодня это с вами пронаблюдали. Мы тут э, пытались что-то возразить, привет. Привет. а он тихой сопой свое, свое, свое. Ну, Поэтому... Так и спокойно сидит, человек. Да. Ну, у него закалка хорошая. А да. вы сидите там на банке, братья Да. Ну, понятно, СИЗО эта школа все хорошая. Знают. Так вот, все. вот, значит, основная, основные моменты я вам изложил. Вот. Поэтому вот, много можно рассказывать. И самое поразительное, что Сараханян лозунги красивые проглашает. Оптимизация предприятия, создание рабочих мест. А результат говорит сам за себя. 200 человек за 4 года уволены. 200 человек. Сколько рабочих мест пропало. И эта бригада, она создавать не способна. А это... А? в был годы? Перечислил правления, кто был все эти годы? Ну, все эти годы, последние два-три года правление. Значит, меня в правление избрали два года назад. Ну, ты был два года в Да, времени. был да, правление. в правлении. Кто еще с тобой? А? Кто еще с тобой? Значит, э, э, сейчас парадник, маргон. Парадник не был. был? А, он голова на ледовой Но сначала, был сначала было, а потом это. Да. Вот, э, так. Саруханян, вот смотрите, какая Циничная, ну как вам сказать, обман такой Приказ привозят э, об моем освобождении после работы тайно Привозят, проникают на предприятие силой, захор... воспользовавшись нерасторопностью охраны Заехал, ну заходят в кабинет пол седьмого вот, И ознакомливают меня с приказом я говорю, не по процедуре, а где же представитель фонда, где сопроводительное письмо, а завтра будет. Ну потом заглотку взяли, давай зови коллектив. И вдруг тут коллектив возникает. Зондеркоманда, оказывается, была предупреждена и только ждала зеленого свистка. Заходит, Палищук известный вам, переплывки на юристы доблестные, а начальник отдела кадров, там корпоративный секретарь. И они ознакомливаются значит, с моим освобождением, или так называемым увильнением, и назначением товарища, в кавычках. Все равно ему нечего. Саша, давай, ну, а вот, значит, вот ты говоришь, хорошо, ты был членом правления, да? Да, да и все будет, хорошо рассказывал. А теперь я говорю, когда э, старуханя первое Это свое а пришествие утрался в Тирополь после э, э, комиссии КРУМ, да. которая нарушение на 3 миллиона нашла, да? И был назначен Тополом. На основании чего Тополов полтора года руководил предприятием. И вы ходили, у него подписывали договора, у него подписывали... Значит, у него была доверенность... Доверенность, за которая в закончилась в августе, в августе. с момента увольнения Саруханякова. Он уволился в Мы не машин головой. Он уволит, доверенность вовь на вовь замещение, если человек выдает доверенность, так я же говорю, вы спокойно работали по тополовую бы полтора. Люди года. расходятся. Так, товарищи, не расходите, давайте сейчас мы напишем заявление, чтобы подписаться. Надо подписать.